Привет, я доктор Берг. В этом видео мы обсудим миф о еде до и после тренировок. Все верно, вы не ослышались, это миф. Я знаю, что очень многие советуют есть до тренировки или после нее, чтобы восполнить запасы гликогена или нарастить мышечную массу. Рассмотрим оба этих пункта. Во-первых, что такое запасы гликогена? В наших мышцах запасается некоторый объем сахара. Гликоген — хранилище сахара. Он есть в печени, он есть и в мышцах. Его немного. Во время тренировки он израсходуется примерно за полчаса. И после этого начнется сжигание жира. Так зачем так делать? Зачем вообще есть какие бы то ни было сладости до, во время и после тренировки? Это ерунда какая-то. Наша цель — сжечь жир. Но прежде чем сжигать жир, придется сначала сжечь сахар, ведь тело так устроено. Полчаса сжигаем сахар, а только потом уже занимаемся жиром. Во-вторых, при употреблении протеина в порошке, например, сывороточного, чем более концентрированный этот протеин, тем выше подскочит инсулин. Целое яйцо со всем его жиром стимулирует выработку инсулина меньше, чем сывороточный протеин в порошке. Каждый раз, когда вы употребляете протеин в порошке, стимулируется выработка инсулина. Что делает инсулин? Прекращает сжигание жира полностью. Каждый раз, съедая белок, мы повышаем инсулин. Любая еда, в принципе, стимулирует инсулин. Так зачем есть до, во время и после тренировки? Весь смысл тренировок — стимулировать метаболизм, чтобы добраться до запасов жира, оставшихся в теле, чтобы в пищу шел собственный жир, а не жир из рациона. Так что я рекомендую ничего не есть до, во время и после тренировки. Второй миф. Нужно есть белок, чтобы наращивать мышечную массу. Насчет мышц. То, что человек съедает перед тренировкой или после, будет как минимум сутки перевариваться и проходить через печень, прежде чем окажется в мышцах. Иногда даже дольше. Если вам кажется, что белковый шейк и правда попадает в мышцы, вы ошибаетесь. Он переваривается и проходит долгий путь, прежде чем попадает в мышцы. Так что употребление белка далеко не сразу скажется на наборе мышечной массы. То, что вы съели вчера, вот что попадет в мышцы, а не то, что вы съели до или после тренировки. И вот еще что. Если печень перегружена избыточным белком, в мышцы он не попадет. Наше тело отлично наращивает мышцы при здоровой и неперегруженной печени и при наличии всех микроэлементов, помогающих росту мышц. А вот инсулина нам следует избегать, потому что инсулин нейтрализует гормон роста. Вот, смотрите. Тренировка — это реальный стресс для организма. Мышцы разрушаются, сахар в мышцах сжигается, а потом вы останавливаетесь, и начинается восстановление. Именно во время восстановления переваривается пища. Тело отстраивает то, что разрушилось, используя жир. Так что, если поесть в это время, это снизит пользу в виде похудения и набора мышечной массы. Исключения есть, я о них расскажу. В общем, выгоду от тренировки организм получает сутки или двое спустя, во время глубокого сна. Так что гораздо лучшей стратегией будет сосредоточиться на том, чтобы спать лучше и не есть ничего до, во время и после тренировки. Теперь исключение, если вы спортсмен, если вы тренируетесь дважды в день, если вы крупный бодибилдер, если вы марафонец и бегун на длинные дистанции. А еще, если вы диабетик или у вас очень сильно скачет сахар в крови. Я же говорю о среднестатистических людях, пытающихся похудеть. Подведем итог. Нам нужно стимулировать гормон роста. Этот гормон — главный жиросжигающий гормон, и его стимулируют тренировки. Если человек ест
любую пищу, особенно концентрированный протеин или сахар. От этого подскакивает инсулин. А инсулин блокирует гормон роста. Инсулин доминирует, нейтрализует гормон роста. И с ним никакого набора мышечной массы не будет. И сушки тоже не будет, потому что жир не будет сжигаться. Гормон роста стимулирует физические упражнения, сон и гипогликемия. Так что нам нужно перестать пользоваться запасами сахара и вызвать состояние гипо, то есть пониженного сахара. Мы не вызываем плохую гипогликемию. Мы лишь снижаем уровень сахара, чтобы гормон роста действовал, и мы получили пользу от тренировки. Надеюсь, эти советы вам помогут. Я просто хотел дать вам верную информацию по этой теме. Примените эти знания и расскажите о результатах.